Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, дорогие братья, сестры. Аллах Тааля пусть каждому из нас дарует почувствовать сладость этого месяца, месяца Шахбан. Пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, в этот месяц очень усердствовал в поклонении и особенно держа пост. Аиша, рады Аллаху анха, в одном из хадисов передает, что пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, в этот месяц очень много постился. Даже она говорит, что пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, после месяца Рамазан по количеству дополнительных постов, по количеству дополнительного держания уразы, он именно предпочитал больше поститься в этот месяц, месяц Шахбан. На что она спросила: «Я Расулуллах, о пророк Аллаха, почему ты выделяешь этот месяц? Что в нем такого есть?» На что пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, ответил, он сказал, что в этом посте есть большая мудрость, так как многие уделяют внимание месяцу Раджаб, так как он священный месяц, запретный месяц. Все слышали про месяц Рамазан и про его Великий пост. И между этими двумя месяцами спрятался лучезарный месяц Шахбан. И он даже называется месяцем пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям. В этом месяце наши книги деяний, они меняются. То есть за целый год все наши деяния, они отправляются в книгу скрижалей, и нам дается новая книга, которая поменяется уже через год. И пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, говорит: «Я хочу, чтобы, когда мне дается книга, я постился, и когда у меня книга забирается деяний, уже полная, я тоже хочу, чтобы я был записан как постящийся». Также пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, в этот месяц, месяц Шаабан, очень много усердствовал в благих деяниях. Особенно он выделял ночь с 14 на 15 число месяца Шаабан. Это ночь Бараат. Ночь Бараат – ночь очищения, ночь благости. Это та ночь, когда Всевышний прощает грехи, прощает недостатки человека. Аллах Тааля отправляет свою милость несчетно. Аллах Тааля раздает свою милость всем тем, кто готов принять, всем тем, кто открыт душою Всевышнему Аллаху Тааля. Но также нужно упомянуть, что пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, особо выделял своим постом первую часть, первую половину месяца Шаабан, а вторую половину пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, уменьшал количество постов, так как он советовал перед месяцем Рамазан, чтобы тело набрало сил, чтобы месяц Рамазан был более плодотворным. Даже есть хадис, в котором говорится: тот, кто будет держать последние дни месяца Шаабан, то он даже может совершить таким образом грех, так как он именно в преддверии Рамазана должен, наоборот, не поститься, наоборот, питаться, набираться сил и набираться энергии, чтобы пост в месяц Рамазан также был более полным. Поэтому ученые отсюда делают вывод: если человек слабый телом, то есть он знает, что у него не хватит сил потом на сам месяц Рамазан, то тогда ему лучше повременить с этим постом или уменьшить до минимального количества дней поста в этот месяц Шаабан, чтобы потом месяц, основной месяц поста, он от этого не пострадал. Поэтому Аллах Тааля пусть каждому из нас даст возможность выделить этот месяц своими благими деяниями, как выделял их пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям. И также пусть Аллах Тааля нас удостоит чести провести в поклонении эту лучезарную священную ночь, Ляйлятуль Бараат, ночь очищения, ночь милости Творца.
Всевышнего Аллаха Та'аля. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.